Это натуральный, быстрый помощник при простуде и при охлаждении. Называется пихтовый бальзам для растирания. Он греет, бодрит, ускоряет восстановление. При первых признаках простуды растираем спинку и грудь. Ребенку можно смешать с детским кремом. Например, вот у нас есть на ромашковой воде. Здесь эфирные масла, целебные сибирские растения, камфора, касторовое масло, ежевичный, скипидар и много еще, конечно, другое. Бальзам натуральный на 97%, никаких ароматизаторов.